Глава 241. Техника изменения трех сущностей. Взмахнув рукой, Хань Ли с помощью техники притяжения привлек золотую страницу к себе, заставляя ее зависнуть в нескольких футах. Затем он снова стал использовать небольшие всплески техники владения лазурным мечом, чтобы постепенно атаковать страницу, нетерпеливо вглядываясь к нее. Казалось, страница поглощала все атаки. Проделав это, Хань Ли также попытался выстрелить в нее стрелой льда, чтобы посмотреть, поглотит ли она это магическое заклинание. В конце концов, ледяная стрела оттолкнула страницу, что сильно напугало Хань Ли, и он решил оставить это рискованное поведение. Он продолжил стрелять в нее острием меча. Сущность лазурного меча на 4-м уровне была довольно сильной, однако истинная сущность в его теле уже была на исходе, а страница никак не реагировала. Хань Ли не мог не возмущаться этому, он действительно не знал, принесет ли вся его тяжелая работа плоды или пропадет зря, если он не позволит этой странице поглотить всю энергию меча за один раз. Как только Хань Ли столкнулся с вопросом, следует ли ему действовать или остановиться, страница, наконец, стала меняться, и золотой свет на поверхности страницы разразился бурным всплеском. Страница больше не могла поглощать технику меча, вместо этого она начала отражать их, вырубая ими стены пещеры. Хань Ли подавил волнение в своем сердце и стал наблюдать за трансформацией страницы, не моргая. Свет на странице медленно начал исчезать, превратившись в слова света размером с муравьев. Вскоре страница стала полностью усеяна золотым светом, словно звезды на ночном небе, в результате чего Хань Ли был невероятно удивлен. Затем плавающее заклинание внезапно потеряло свою силу, и золотая страница упала прямо на землю. Хань Ли, который все еще пребывал в шоке, инстинктивно потянулся, чтобы поймать золотую страницу. Но как только пальцы Хань Ли коснулись ее, световые слова ворвались в его руку и стали распространяться по всему телу. Хань Ли был настолько шокирован, и его лицо побледнело. Он поспешно хотел отбросить страницу, но она словно прилипла к его руке, как живая. Несмотря на все усилия, Хань Ли не смог избавиться от нее. Передача световых слов была слишком быстрой. В одно мгновение все световые слова распространились по всему Хань Ли. Сверкающие слова покрывали все тело Хань Ли с головы до ног, что выглядело очень странно. Хань Ли был абсолютно беспомощен и напуган, внезапно световые слова, словно получили приказ, и стали стекаться к его голове. Множество слов просочилось в его мозг в одно мгновение, но из-за их неожиданного натиска Хань Ли закричал от боли, подняв голову. Еще немного, и, казалось, мозг Хань Ли взорвется от боли. К счастью, боль длилась лишь мгновение, прежде чем световые слова закончили поступать в его голову. Затем Хань Ли без сил на землю и не мог двигаться. Прошла примерно четверть часа, прежде чем Хань Ли смог прийти в себя и едва смог встать. Хотя боль в его голове стала намного меньше, она продолжала гудеть, а все его нервные окончания были в напряжении. Хань Ли поспешно забрался на свою каменную кровать, закрыл глаза, восстановил глаза, позволив своему сознанию полностью расслабиться. Хань Ли медитировал так 3 дня и 3 ночи. Помимо того, что исчезло чувство дискомфорта в его голове, но он также выяснил причину этого потока слова. Техника сущности лазурного меча. Кроме того, это была полная магическая техника, содержащая все 13 уровней без потерянных частей, и ее также можно было спокойно культивировать до самой легендарной стадии — божественной трансформации. Это были основные детали, которые он смог прочитать. Как только Хань Ли начал получать эту информацию, он был слегка шокирован, но на его лице не было ни капли радости. Это было из-за дополнительной техники культивации в самом конце, техники изменения трех сущностей. Именно это в первую очередь заинтересовало Хань Ли. Просматривая первые несколько отрывков, он словно завис на мгновение. Сначала он решил, что все неправильно понял, но перечитав эту часть несколько раз, он убедился в том, что все правильно понял. Это привело к тому, что Хань Ли пришел в состояние бушующего экстаза. Эта техника изменения трех сущностей на самом деле обладала чудесным, потрясающим эффектом, чтобы уклониться от узкой части на стадии формирования ядра. Эта информация оказалась посланной с неба, из-за этого Хань Ли чувствовал себя так, будто он был во сне. С тех пор, как он вошел в мир культивации, почти каждый культиватор рассказывал о проблемах на стадии формирования ядра. Все они только тяжело вздыхали и качали головами. Все говорили, что прорыв к стадии формирования ядра в основном зависит от удачи, что все по воле провидения. Естественно, те, кто обладал выдающимся талантом, уже культивировали на пике стадии заложения фундамента и обладали квалификацией для стадии формирования ядра. Кроме того, у тех, кто обладал небесными духовными корнями, естественно, не было с этим никаких проблем. Честно говоря, уверенность Хань Ли в том, что он сможет достигнуть стадию формирования ядра, была нулевой.
Он потратил всю свою жизнь, пытаясь найти способ, поэтому в этот момент он действительно не хотел сдаваться. Таким образом, несмотря на то, что его шансы были несущественными, его жажда достигнуть стадии формирования ядра и его воля к борьбе за это только усилились, но теперь перед ним появился прямой путь к стадии формирования ядра, который позволял ему обойти узкое место. Разве Хань Ли мог не чувствовать себя иначе, но независимо от волнения Хань Ли эту технику культивации нельзя было назвать шаблонной. Фактически, она была абсолютно непроверена. Эксперт, создавший эту технику культивации, совершенствования и технику сущности владения лазурным мечом, уже давно достиг формирования ядра, создавая эти техники, основываясь на безумной идее о вхождении в стадию формирования ядра. Он заявил в самом конце техники культивации, что, даже если полностью следовать этой технике и выполнить все требования, шансы на быстрый успех составляли только половину, однако этого было достаточно для Хань Ли. Даже если бы кто-то сказал, что у него есть шанс 1 из 10, а не 1 из 2, этого было бы достаточно, чтобы Хань Ли без колебаний последовал за этим. Немного придя в себя, Хань Ли тщательно проанализировал эту технику культивации и нашел то, что подорвало его надежды. Даже если Хань Ли был очень целеустремленным человеком, это словно нанесло ему прямой удар, в результате его лицо побледнело. Тем, кто культивировал технику изменения 3 сущностей, очевидно, было необходимо сначала развить технику сущности владения лазурным мечом, поскольку эта техника лежала в ее основе. Хотя технику сущности владения лазурным мечом было чрезвычайно трудно практиковать, это было не самое главное. То, что ошарашило Хань Ли, было объяснение значения названия техники. Человек должен был сначала культивировать эту технику до 6 уровня, а затем рассеять эту технику, чтобы начать культивировать ее с самого начала. По словам создателя техники, только таким образом можно было использовать технику изменения 3 сущностей. Повторяя культивирование магической силы, истинная сущность будет все больше сжиматься, и магическая сила станет в несколько раз чище. После 3 последовательных этапов и восхождения к пику стадии заложения фундамента, он сможет с легкостью сформировать ядро в своем дантяне. Согласно гипотезам этого эксперта, золотое ядро первоначально было создано путем закрепления своей истинной сущности и ее уплотнения. Если истинная сущность уже была затвердевшей, то формирование ядра, естественно, было бы легким. Даже если Хань Ли чувствовал, что то, что сказал этот эксперт, было разумным, он действительно не решался так глупо развеять всю свою культивацию. Это было не потому, что Хань Ли боялся трудностей, связанных с восстановлением утраченной культивации, а потому, что он не был уверен в том, что сможет проработать 3 раза в течение своей жизни. Даже если бы у него была маленькая таинственная бутылка, это было бы крайне рискованно. В конце концов, согласно плану эксперта, заниматься культивированием потребуется больше времени, так как ему придется каждый раз уплотнять и сжимать свою истинную сущность. Большие выгоды от этого были, без сомнения, чрезвычайно велики. Это позволило бы ему иметь истинную сущность и магическую силу в несколько раз большую, чем у обычных культиваторов, но в то же время он, несомненно, должен был потратить больше времени, чем обычные культиваторы. Хань Ли действительно не знал, хватит ли ему на это 200 лет жизни. Спустя несколько минут колебаний, Хань Ли посмотрел на золотую страницу, которую он получил от Ли Хуаюня. Только после изучения ее содержимого он сможет принять решение. В результате эквивалентный поток меча вошел в золотую страницу и вознаградил Хань Ли эквивалентной головной болью. Хань Ли испытал это еще раз, приняв содержимое другой золотой страницы. Лазурный бамбуковый меч — это было тем, что вошло в голову Хань Ли. Хань Ли очень заинтересовался этим и стал терпеливо изучать световые слова. Оказалось, что внутри золотой страницы на самом деле была инструкция о том, как усовершенствовать магическое сокровище стадии формирования ядра — лазурный бамбуковый меч. Этот древесный атрибут летающего меча на самом деле был очень похож на золотые лезвия, которые были усовершенствованы как набор магических сокровищ. Чтобы сформировать набор, требовалось не менее 12 деревянных атрибутов летающих мечей. Это было довольно странно. Естественно, если бы он мог собрать достаточное количество материалов и иметь достаточную истинную сущность, он теоретически мог бы усовершенствовать 36 или даже 72 в качестве набора. Глава 242. Создавая талисманы. Хань Ли осторожно отложил 2 золотые страницы книги и тщательно спланировал свои будущие действия. Поскольку он хотел культивировать технику изменения 3 сущностей, зеленую жидкость в маленькой таинственной бутылке пришлось бы полностью израсходовать. Таким образом, он быстро собрал материалы для 2 древних формул. Если их можно было купить, он покупал, не упуская ничего из виду. При этом, помимо духовной силы, зеленая жидкость также имела другие компоненты, но они все еще оставались для него полной тайной.
Не было никакого способа, чтобы духовная ци сама по себе могла чудесным образом ускорять процесс созревания духовных растений. После того, как он пришел в долину Желтого Клена, он исследовал ее несколько раз. Независимо от того, как он растворял духовную жидкость, всего лишь одна крошечная капля зеленой жидкости, смешанная с водой, заставляла взрываться всех животных, которые ее пробовали. Дело было не в том, насколько была разбавлена зеленая жидкость, а в том, что ее неизвестные компоненты производили такой эффект. Получив несколько аналогичных результатов, Хань Ли вынужден был отказаться от желания. Но использование таинственной бутылочки, только чтобы усовершенствовать пилюли, несколько ограничивало его возможности. Хань Ли считал, что использование таких чудесных эффектов на зрелых растениях было гораздо полезнее. Использовать ее только для усовершенствования пилюлей казалось расточительным. Подумав об этом какое-то время, Хань Ли решил, что в сражениях с учениками стадии заложения фундамента, помимо магических инструментов и техник культивации, будут необходимы талисманы среднего и высшего ранга. Однако, даже талисманы среднего ранга были чрезвычайно дорогими. Один талисман часто стоил несколько десятков духовных камней. Хань Ли горько покачал головой. Большое количество талисманов 5 элементов среднего или высокого ранга обладало поистине великой силой. Их можно было использовать вместе магии даосистов, способной спасти чью-то жизнь. Если класс магической техники был слишком высок, то даже если бы культиватор стадии заложения фундамента использовал его, это потребовало бы немалой магической силы и времени. Таким образом, покупка нескольких из этих талисманов была необходима в качестве возможности спасти свою жизнь. Таким образом, Хань Ли решил усовершенствовать талисманы среднего ранга. Поскольку для усовершенствования талисманов требовалась чистая талисманная бумага, усовершенствованная из духовных растений определенной зрелости, Хань Ли хотел было вытащить бутылку и в полной мере использовать ее чудесные эффекты. Естественно, с этим методом нельзя было создать полноценные талисманы. Для этого также требовались шкуры демонических зверей, которых в настоящее время не было у Хань Ли. Что касается киновари, используемой для усовершенствования талисманов, для этого не нужно быть слишком разборчивым, поскольку для этих целей можно было использовать очищенную кровь духовных животных, в том числе и одомашненных. Это принципиально не имело значения. Самое главное, это стоило быть осмотрительным с использованием кистей для создания талисманов. Однако у Хань Ли уже была изысканная золотая кисть, которая удовлетворяла всем его потребностям. Когда Хань Ли подумал о золотой кисти, он, естественно, вспомнил о молодой, слегка смущенной девушке Хань Юньчжи и слегка улыбнулся. В этот момент она, вероятно, была на горе духовного зверя, но в мгновение Хань Ли сосредоточился и снова задумался над возможностью создания талисманов и рисками, связанными с их усовершенствованием. У него были инструменты и нескончаемый запас материалов. Для него не было фундаментальной проблемы всех специалистов по усовершенствованию талисманов – недостаток материалов. В настоящее время его единственной проблемой была культивация средней и высшей даосской магии. Специалисты, создающие талисманы, должны были сначала использовать магическую технику, прежде чем переводить ее на талисман. В противном случае на талисманной бумаге ничего бы не отразилось. В конце концов, талисманы были лишь методом запечатывания магической техники. Когда он подумал о необходимости культивации магических техник среднего ранга, Хань Ли почувствовал головокружительную головную боль. Он не знал, имело ли он отношение к его духовным корням, но когда он практиковал даосскую магию 5 элементов, он чувствовал, что ему крайне не хватает таланта. Даже прикладывая в несколько раз больше усилий и времени, чем другие культиваторы, он не достиг никакого успеха в этом и оставался совершенно неосведомленным о сути магии. Однако, после того, как он вошел в стадию заложения фундамента, он смог легко изучить некоторые элементарные магические техники. Кроме того, он был достаточно опытным, чтобы выполнить большинство из них в мгновение ока. Но для магических приемов среднего ранга все оставалось неизменно. Он мог только смотреть в небо и вздыхать от безысходности. Хань Ли знал, что, если он будет усердно культивировать несколько магических техник среднего ранга, он, скорее всего, сможет запечатать несколько талисманов. Но у него не было несбыточных надежд на то, что он сможет усовершенствовать все магические техники среднего ранга, которые он хотел. С большим количеством талисманов среднего ранга он не только имел бы большое преимущество в бою, но и мог бы продавать их в открытую, не вызывая подозрения у других. Таким образом, Хань Ли мог освободиться от хронического недостатка духовных камней. В настоящее время он не смел использовать духовные растения, чтобы заполучить духовные камни. Кроме того, у Хань Ли был план дальнейших действий. Если его культивация действительно рассеется, и ему будет нужно вернуть назад свою магическую силу, в течение этого времени он, несомненно, был бы самым слабым. А что если бы он столкнулся со своим врагом в таком состоянии? Он, несомненно, был бы в большой опасности.
В конце концов, мир культивации совсем не был спокойным и мирным, в нем могло произойти все, что угодно. Но если бы он обладал множеством талисманов, он смог бы сохранить определенную силу. Даже если он не сможет победить врага при помощи талисманов, ему, скорее всего, удастся успешно сбежать благодаря им. Хотя изучение и трата времени на усовершенствование талисманов, несомненно, помешало бы продвижению его магической силы, независимо от того, как он это увидел, это заняло бы лишь часть его времени. Выигрыш превосходил потери. Глава 243. Эффективность духовных пилюлей. Хань Ли щелкнул пальцем, и полоска лазурного света полетела в пламя. Взорвавшись, пламя поднялось на несколько футов, и голос Ли Хуаюань внезапно вышел из него отчетливо. «Немедленно приходи в зеленую пещеру. У твоего мастера есть о чем поговорить с тобой». Затем пламенная полоска тут же взорвалась на тысячи искр, которые заполнили все небо, бесследно рассеявшись. После того, как Хань Ли услышал сообщение, он потер нос и направился в свою комнату. Выражение на его лице было спокойным. Войдя в свою комнату, Хань Ли вытащил из-под каменной кровати небольшой деревянный сундук. В нем было несколько различных сумок. Хань Ли вытащил ту, которую он в данный момент использовал, затем вывалил оттуда большую кучу вещей, которая находилась в ней. Затем он разделил их по типу и рангу. Затем Хань Ли засунул сундук в исходное место, немного колебался, затем направился прямо к главному выходу из пещеры. Стоя на лодке Божественного Ветра, Хань Ли начал вспоминать все обстоятельства его культивации и изготовления талисманов за последние 4 года. Его выражение лица несколько помрачнело. Когда Хань Ли запечатал свою пещеру, он устроил в пещере небольшой, тщательно скрытый сад духовных растений. Хотя он был небольшим, ему хватило его выращенных растений во время культивации. Преимущества этого заключались в том, что, когда он находился под своим защитным заклинанием, ему не нужно было беспокоиться о том, что духовные растения, которые он выращивал, будут обнаружены. Ему не нужно было покидать свою пещеру, и он совершенно ни от кого не зависел. Для этого он специально проделал несколько маленьких, секретных отверстий в каменной стене рядом с садом своих духовных растений, позволяя солнечному свету проникать внутрь, который маленькая бутылка могла использовать для поглощения духовной ци. Разумеется, расположение этих маленьких дыр находилось в эффективном диапазоне его ограничительного заклинания, поэтому ему было не нужно беспокоиться о том, что другие его обнаружат. Что касается большого сада духовных растений, что находился снаружи, Хань Ли, естественно, планировал использовать его в качестве защитной приманки. Тем временем, небольшой сад духовных растений Хань Ли использовал для созревания духовных растений и усовершенствования духовных растений с помощью врожденного истинного огня. Хотя истинный огонь был несколько хуже, чем пламя Земли, он превосходил его в стабильности и безопасности. Кроме того, Хань Ли больше не приходилось беспокоиться о неудаче в усовершенствовании. Духовные пилюли, усовершенствованные по древним формулам, были, как ожидалось, немаловажными. После того, как Хань Ли усовершенствовал порошок ци и поглотил его, он вновь ощутил такой взрыв духовной ци, который он испытал при вхождении в стадию заложения фундамента. Это обстоятельство немедленно заставило его сесть и начать культивировать, не смея пренебрегать этим. Этот шокирующий результат, естественно, увеличил его магическую силу в течение первого года культивирования при закрытых дверях, далеко опережая его собственные ожидания. Постоянно поглощая духовные пилюли, Хань Ли потратил время на поглощение духовной ци, позволяя ей усовершенствовать его в магическую силу. Его эффективность в росте магической силы, естественно, умножалась во много раз, из-за этого Хань Ли буквально не мог сдержать свою радость. Рекультивирование техники сущности лазурного меча трижды внезапно стало достаточно реальной перспективой, хотя техника сущности владения лазурным мечом действительно странным образом заставляла часть магической силы рассеиваться каждые несколько дней, но поскольку он принимал пилюли порошка усовершенствованной ци каждые 6 или 7 дней, этот дефект не доставлял ему никаких неудобств. В течение этого времени Хань Ли также из любопытства принимал гранулы заложения фундамента. В конце концов, эффект от этого был минимальным, поэтому Хань Ли полностью отказался от этой мысли. Однако за последние 3 года произошло событие, которое очень удивило Хань Ли. Начиная со 2-го года, всплеск духовной ци при поглощении порошка усовершенствованной ци постепенно уменьшался из года в год до 4-го года, когда снова произошло то же, что случилось с гранулой желтого дракона и гранулой золотой сущности. Порошок усовершенствованной ци потерял всю свою эффективность. Независимо от того, сколько пилюлей он проглатывал, Хань Ли больше не чувствовал никакой духовной ци. Это стало огромной проблемой для Хань Ли, однако это было не потому, что порошок усовершенствованной ци был недостаточным, чтобы идти в ногу с его темпом роста.
Исходя из духовных свойств этого порошка, его использование на всех стадиях заложения фундамента не должно было создавать никаких проблем. В конце концов, это была пилюля, созданная на основе древней формулы. Она была полезна даже для культиваторов в стадии формирования ядра. На этот раз обстоятельства были совершенно иными, чем с гранулой желтого дракона или гранулой золотой сущности. Эти гранулы не могли поспеть за уровнями его культивации, поэтому он ожидал от них неудач. Размышляя над этим сотни раз, Хань Ли использовал медицинские искусства, которые он изучил раньше, и сделал вывод: возможно, он слишком часто использовал чрезмерно мощный порошок усовершенствованной ци, в результате чего его тело стало естественным образом сопротивляться его свойствам. Таким образом, этот вид духовной пилюли постепенно потерял свою эффективность для него. Однако Хань Ли не смог определить правдивость этого вывода. В конце концов, в мире культивации никто больше не мог употреблять духовные пилюли каждые несколько дней. Естественно, что ему было абсолютно ни с чем сравнивать, однако Хань Ли все еще надеялся, что, если он перестанет использовать эту духовную пилюлю в течение определенного периода времени, порошок усовершенствованной ци восстановит свою эффективность. Держась за эти размышления, Хань Ли в оставшийся год прекратил использовать духовные пилюли, переключившись на обычные методы культивирования техники сущности владения лазурным мечом. Однако, привыкнув к скорости увеличения магической силы при приеме духовных пилюлей, ему было очень трудно переносить такую медленную скорость культивирования с использованием обычных методов. Более того, используя этот метод культивации, основываясь на его природном таланте, было бы чудом, если бы он мог культивировать его хотя бы раз в жизни, не говоря уже о 3. После того, как он выдержал год культивации со скоростью черепахи, результаты принесли Хань Ли еще большое разочарование. При повторном введении порошка усовершенствованной ци он по-прежнему не действовал. Казалось, что эта духовная пилюля полностью потеряла всю свою эффективность. Единственный выход был искать другие духовные пилюли. В результате, даже если бы Ли Хуэюань не использовал талисман передачи звука, чтобы поговорить с ним, Хань Ли уже и так собирался покинуть свою пещеру. В конце концов, у него была еще одна древняя формула, для которого у него не было подходящих ингредиентов. Только благодаря усовершенствованию этого вида духовной пилюли его магическая сила снова начнет энергично расти. Кроме того, он планировал найти еще несколько формул для пилюлей. Если бы пилюля сбора духовной энергии также бы потеряла свою эффективность, как и порошок усовершенствованной ци, единственный выход для Хань Ли заключался в том, чтобы менять вид духовной пилюли каждые несколько лет. Что касается усовершенствования талисманов, то процесс прошел чрезвычайно гладко. Каждый день он проводил первую половину дня за практикой в усовершенствовании низкоранговых магических техник, не думая о количестве сырья, а лишь продолжая усовершенствовать талисманы как сумасшедший. Это был настолько расточительный метод, о котором другие мастера усовершенствования талисманов даже не могли и подумать, обусловил непрерывное повышение мастерства Хань Ли в усовершенствовании талисманов. Теперь он еще не мог усовершенствовать элементные высокоранговые талисманы, уровень успеха был не так уж плох, он уже решил, что в следующий раз, когда он будет культивировать за закрытыми дверями, он начнет заниматься усовершенствованием магических заклинаний среднего ранга и попытаться усовершенствовать талисманы среднего ранга. Это были его основные задачи по усовершенствованию талисманов. Кроме того, пока он находился за закрытыми дверями, Хань Ли также в свое свободное время усовершенствовал 7 или 8 пилюлей сохранения внешности и поглотил одну из любопытства. Если бы он действительно смог сохранить свою внешность, Хань Ли, естественно, был бы очень счастлив. В конце концов, никто не желал того дня, когда он посидеет, даже если плоть культиваторов старела намного медленнее обычных людей. В это время, из-за что его пилюля потеряла свою эффективность, Хань Ли чувствовал себя невероятно усталым в полете. Однако ему было любопытно, зачем его мастер Ли Хуэюань вдруг захотел увидеть его. Ему не приходило в голову ни малейшей идеи о том, почему его мастер вдруг решил найти его. Таким образом, когда Хань Ли прибыл в Зеленую пещеру, его мысли были заняты многими вещами. Только после отправки передачи звука он понял, что тот, кто открыл для него ограничительное заклинание, уже не был старший боевой брат Юй, а красивый, 20-летний мужчина с красными губами и белыми зубами. Прежде чем Хань Ли успел открыть рот, этот юноша равнодушно сказал ему: «Это младший боевой брат Хань, да. Я Усюань, 6-й ученик мастера. Мастер хотел, чтобы я подождал вас здесь. Идемте со мной». Сказав это, Усюань даже не взглянул на Хань Ли, развернулся и ушел. Это вызвало у Хань Ли недоумение. Неужели я ему так неприятен? Хань Ли мог только беспомощно следовать за ним. Разумеется, по пути они совершенно не разговаривали друг с другом, а направились прямо в холл. Там уже сидело 3 человека на стульях, и 2 людей стояли рядом с ними. Сидящими были Ли Хуэюань, его жена и женщина в красном платье лет 30.
Хотя она выглядела довольно симпатично и обладала обаянием, выражение ее лица было холодным, за которым скрывалось намерение убивать. В это время Ли Хуаюань, казалось, что-то говорил женщине. Основываясь на его выражении и словах, он, казалось, очень уважал эту женщину. Что касается двух людей, стоящих по бокам, то один из них был четвертым старшим боевым братом Сун Мэн, с которым он встречался раньше, а другой 18-19-летняя молодая женщина, которая также была полностью одета в красное. У нее было довольно красивое лицо с выражением легкого кокетства, и благодаря ее внешности можно было сделать вывод, что она состояла в родстве с той женщиной в красном. «Хань, подойди и поприветствуй своего боевого предка Хунфу». Ли Хуаюань, увидев, что Хань вошел внутрь, тотчас же позвал его мягким тоном. Затем Усюань молча подошел к Сун Мэну и встал рядом с ним, сложив руки. Боевой предок Хунфу. Хотя Хань не знал, что происходит, он, естественно, не собирался показаться невежливым. Женщина в красной одежде, услышав приветствие Хань, не сразу ответила ему. Вместо этого она внимательно осматривала Хань с головы до ног. Спустя какое-то время на ее лице, наконец, появилась легкая улыбка, и она произнесла несколько резким голосом: «Очень хорошо». Хех. Похоже, что боевой предок Хунфу очень довольна. Хотя этот ученик имеет такую среднюю внешность, он действительно является культиватором в стадии заложения фундамента. Он также настолько милый и умный, что завоевал мое сердце. Увидев выражение лица женщины в красной одежде, Ли Хуаюань мгновенно просиял улыбкой и начал хвалить Хань. Хань чувствовал, что его без причины облили холодной водой. Глава 244. Парная культивация. Удовлетворен. Что он имеет в виду, говоря это? Услышав это, Хань непонятно, почему чувствовал себя неловко. Все, что он знал, было то, что когда он услышал, как Ли Хуаюань снова похвалил его снова, у него появилось нехорошее предчувствие. Кроме того, он также заметил, что как только он вошел в комнату, эта молодая женщина постоянно втайне поглядывала на него с выражением полного недовольства. Кроме того, когда она сказала, что он очень хорош, он непроизвольно вздрогнул и поспешно опустил голову. Тем временем взгляд, наполненный враждебностью, метнулся к Хань, мгновенно напугав его. Он тут же ввергнул свой взгляд. Это был седьмой старший боевой брат Усюань, который ранее представил его. Когда Усюань увидел, как Хань ответил на его взгляд, его лицо исказилось от удивления. Он тут же перевел свой виноватый взгляд. Увидев это, в сердце Хань зародилось много подозрений. Однако его лицо показывало его обычное, терпеливое и спокойное выражение. Видя, как он инстинктивно поддерживает свое спокойствие, женщина в красной одежде внутренне продолжала кивать головой. Это будет он. Я чувствую, что он очень подходит. Сначала мне нужно будет вернуться с Сюанер и ждать новостей от боевого ученика, вдруг сказала женщина в красном платье, кивнув головой. Боевой предок, можете быть спокойны. Я обязательно сделаю все правильно. Ли Хуаюань, видя, что женщина собирается уходить, поспешно согласился, глядя на них обоих. Когда Хань пришел в себя, боевой предок Хунфу уже ушел с этой молодой женщиной. Когда Ли Хуаюань и его жена проводили Хань и других в главный зал, оба они сияли от счастья, улыбались, не произнося ни слова. Вернувшись на свое место, они постоянно разглядывали Хань. Неизвестно, какие намерения у них были. Хань, как твой мастер, первым делом я должен поздравить тебя. Ли Хуаюань радостно посмотрел на Хань, прежде чем вдруг сказал такие бессмысленные слова. Это заставило сердце Хань биться сильнее и еще больше беспокоиться. Ученик действительно не знает, почему вы так счастливым. «Мастер, пожалуйста, просветите меня», — почтительно заметил Хань. В его сердце нарастало плохое предчувствие. Хе-хе. Это необычайное дело. Когда боевой предок Хунфу увидела тебя, она заинтересовалась тем, чтобы ты и этот ее ученик образовали связь в качестве компаньонов для парной культивации. Проговорила молодая жена Ли Хуаюня, не дожидаясь ответа своего мужа, это повергло Хань в шок. Стать компаньонами для парной культивации. Пробормотал Хань и паник. Это было слишком удивительно. Что? Это замечательная вещь, о которой другие могут только мечтать, но не смогут получить. Ты уже знаешь, что учеников, которые культивируют поодиночке, немало. Тех, кто способен войти в стадию заложения фундамента, меньше. Кроме того, парная культивация — это взаимовыгодная техника, которая чрезвычайно продвигает культивацию обеих сторон. Другие даже днем с огнем не смогут найти такой подарок судьбы. Проговорил Ли Хуаюань со счастливым выражением лица.
По его словам, иметь возможность сформировать отношения с боевым предком хунфу, обладавшим глубокой магической силой, было очень выгодно. Кто не знает, что эта бессмертная женщина хунфу стоит в одном ряду на вершинах рейтингов в государстве US с культиваторами стадии формирования ядра. В долине Желтого Клена ее магическая сила была второй по величине по сравнению с боевым предком. Подумав о преимуществах установления тесных взаимоотношений между учениками, Ли Хуайюань постоянно хихикал. Я никогда раньше не думал о том, чтобы культивировать в паре. Это действительно слишком неожиданно. Кроме того, есть так много мужчин-культиваторов с приятной внешностью и талантом, во много раз превосходящим мой. Почему она выбрала меня? Придя в себя, Хань Ли смело озвучил свой вопрос. Однако ответ его озадачил еще больше. Хех, это все твоя удача. У твоего боевого предка Хунфу есть эмоциональная рана из молодости. Тогда она стала ненавидеть легкомысленных и красивых мужчин. Таким образом, она приехала, чтобы выбрать компаньона для своего ученика. Естественно, что она не рассматривала мужчин, которые были неприятны для ее глаз. Таким образом, она пыталась найти ученика такого же возраста и внешности, которая бы не вызывала у нее отвращения. Однако среди нескольких сотен учеников стадии заложения фундамента долины Желтого Клена она не обнаружила никого. Побывав в нескольких пещерах Бессмертного, в том числе и твоего мастера, ты был первым, кем она была полностью удовлетворена, с удовлетворением сказал Ли Хуайюань. Что касается способностей, то твой боевой предок, то она не особо придирчива. Ученик твоего боевого предка — это молодая женщина, которая стояла рядом с ней сегодня, хотя ее талант не так смешон, как твой, она также обладает абсолютно посредственным талантом и ничем не отличается от других. Я слышал, что ей понадобилось 3 гранулы и множество других духовных таблеток, чтобы достигнуть стадии заложения фундамента. Если бы не тот факт, что она является близким потомком твоего боевого предка, совершенно бы не было причин уделять ей столько внимания, но благодаря родственным отношениям она получила такую огромную услугу. Объяснил Ли Хуайюань. Затем он кивнул и продолжил, вздохнув. «Вообще-то поначалу я не думал рекомендовать тебя, и вместо этого позвал твоего 7-го старшего боевого брата. В конце концов, будь то внешность или способности, твой старший боевой брат Усюань превосходит тебя по всем параметрам. Хотя я знал, что твой боевой предок Хунфу имеет некоторые предубеждения против красивых мужчин, я надеялся испытать удачу. В итоге все вышло наоборот. Твой старший боевой брат У не подошел Хунфу, я видел, что та девушка его одобряла». Сказав это, Ли Хуайюань взглянул на Усюань, в результате чего его лицо стало тут же покраснело. Хань Ли вдруг понял, почему его старший боевой брат вел себя так враждебно по отношению к нему. Это потому, что его отвергли как кандидата. Казалось, что он и молодая женщина полюбили друг друга. Однако слова Ли Хуайюань заставили Хань Ли вспомнить о старшем боевом брате Лу, которого он ранее убил. В ту самую ночь старший боевой брат Лу, кажется, упомянул имя этой девушки Дун и боевого предка Хунфу. Может быть, эта девушка была в хороших отношениях с этим неблагодарным человеком. С этой мыслью Хань Ли почувствовал себя абсолютно неловко. Его впечатление об ученице боевого предка Хунфу сразу же изменилось в худшую сторону. Услышав анализ Ли Хуайюаня, он почувствовал, что должен отказаться от этого. По правде говоря, Хань Ли не был особенно против парной культивации, говоря уже о том, что другая сторона была учеником культиватора стадии формирования ядра. Стать компаньоном по культивации такой влиятельной напарницы принесло бы бесконечную выгоду. Однако он не мог сразу же согласиться, поскольку у него было слишком много тайн. Он действительно не мог допустить, чтобы кто-нибудь находился рядом с ним. На данный момент Хань Ли не мог согласиться на такое безрассудное дело. У него не было никакого желания заводить подругу. Кроме того, эта девушка Дун имела склонность к молодым, уверенным и красивым мужчинам. Она просто не хотела его. С этой мыслью Хань Ли колебался на мгновение и сказал несколько неестественно: «Ученик считает, что это несколько неуместно. С одной стороны, это слишком неожиданно. Ученик абсолютно не готов к этому. С другой стороны, ученик увидел, что ученик боевого предводителя Хунфу не был удовлетворен в отношении выбора своего напарника. Хотя боевой предок может заставить ей, создавая хороший шанс для ученика, в конце концов, сильно отжатая дыня не сладкая. Учитель, пожалуйста, поищите другого ученика. Возможно, есть более подходящий кандидат, чем этот ученик». Когда эти слова вышли из уст Хань Ли, намерение отвергнуть эти слова было несомненным, слегка удивившим Ли Хуайюаня и его жену. Молодая женщина, казалось, что-то придумала, но промолчала. Его мастер сморщил лоб и, казалось, был несколько раздражен. «Ты это слышишь? Твой мастер уже дал слово твоему боевому предку Хунфу.
Как я могу забрать свои слова назад? Даже если бы были более подходящие кандидаты, твой мастер не отступил бы от своего слова. Что касается твоего беспокойства о том, что девушка не хочет тебя в качестве своего напарника, об этом совершенно не стоит беспокоиться. Кто из культиваторов, которые имеют компаньонов, да, нравятся друг другу? Даже если они проводят много времени друг с другом, они, естественно, не могут быть полностью гармоничными. Заговорил Ли Хуаюань несколько строгим тоном. В его словах прозвучал упрек. Когда Хань Ли услышал это, его сердце переполняло обида, но он не мог найти оправданий. Но в этот момент молодая женщина вдруг сказала несколько слов, которые поразили Ли Хуаюань, наконец, сняв осаду с Хань Ли. Хань Ли, ты и эта девушка Дун вошли в секту примерно в то же время и в одно и то же время достигли стадии заложения фундамента. Ты знаешь, какие ходят слухи? Слухи. Слова молодой женщины потрясли Ли Хуаюня. Он тут же спросил ее об этом с удивлением. Когда он увидел молчаливое согласие Хань Ли, он почувствовал себя еще более удивленным. Это было то, о чем я и несколько близких друзей болтали несколько раз. Я слышал несколько слухов, но они наверняка не могли быть правдой. Молодая женщина слегка прикусила губу, как будто смутилась, когда сказала это. «Вы двое, выйдите ненадолго. Я хочу остаться только с Хань Ли». Когда Ли Хуаюань увидел, что его жена действует так, он пробормотал себе под нос. Затем он махнул рукой, указывая на Сун Мэн и Усюаню на выход. Хань Ли теперь был единственным учеником, кто остался. Сун Мэн был равнодушен. Услышав приказ, он поклонился и вышел отсюда. Хотя Усюань не осмеливался не подчиниться своему мастеру, он неохотно последовал за Сун Мэн. Перед тем, как уйти, он странно взглянул на Хань Ли. После того, как Хань Ли заметил это, он погрузился в глубокие размышления. Глава 245. Долгое путешествие и неудачи. Теперь мы остались без посторонних. Вот почему госпожа не говорила правду. Таким образом, я могу решить, что делать дальше, чтобы не вышло ничего неподобающего, сказал Ли Хуаюань с выражением уважения. Услышав это, молодая жена взглянула на Хань Ли, который в этот момент почесывал затылок и горько улыбался, а затем, наконец, открыла рот и сказала: «За последние 2 года до меня дошли кое-какие слухи, но я не знаю, насколько они верны». По слухам, ученица боевого предка Хунфу очень несдержанна во взаимоотношениях между мужчиной и женщиной. Когда она была на стадии концентрации ци, у нее были непонятные связи с множеством мужчин. Многие даже сражались за нее, что часто приводило к тому, что ученики из одной секты убивали друг друга. В конце концов, боевой предок Хунфу впала в ярость, когда она узнала об этом, заперла в пещере и ужесточила контроль, пока та не вошла в стадию заложения фундамента. Только тогда ее освободили. Но спустя какое-то время пошли слухи, что она вступила в отношения с молодым мастером клана Фэн и, по-видимому, намерена культивировать вместе с ним. Однако, боевой предок Хунфу люто ненавидит людей из клана Фэн, поэтому она, естественно, никогда бы не согласилась на это. За последние 2 года больше никаких известий не было. Поскольку не было веских доказательств в поддержку этих слухов, я не обращала на них внимания. Таким образом, когда боевой предок Хунфу взяла к нам в гости свою ученицу, я не обратила на это внимания. Но теперь, когда я увидела недовольство Хань Ли, я вдруг вспомнила об этих слухах. Слова молодой жены Ли Хуаюня повергли в шок как самого мастера, так и Хань Ли. Ли Хуаюань не ожидал, что молодая женщина по фамилии Дун имеет такую грязную репутацию. Однако он поспешил согласиться с просьбой боевого предка Хунфу. Разве это могло быть хорошо? Кроме того, Хань Ли, естественно, не ожидал, что у этой молодой женщины было столько любовников. Из-за этого он буквально потерял дар речи. «Жена, ты говоришь правду. Неужели репутация ученицы боевого предка Хунфу настолько грязная?» С недоверием спросил Ли Хуаюань. Он больше не мог сдерживать себя, встал, а затем начал тревожно расхаживать по комнате. Теперь этот вопрос вовсе не касался того, хочет ли Хань Ли быть в паре с этой женщиной. Теперь вопрос стоял о его собственной репутации. Я не знаю. Поскольку это лишь слухи, я точно не знаю, правда это или нет. Молодая женщина беспомощно вздохнула. Услышав эти слова, Хань Ли закатил глаза и громко закричал в своем сердце: «Что ты имеешь в виду, что не знаешь, реально это или нет?» По крайней мере, эта женщина определенно спуталась со старшим боевым братом Лу, иначе как он бы мог так легко убить свою возлюбленную? Конечно, Хань Ли никогда не стал бы произносить эти слова вслух.
Вместо этого он продолжал стоять на том же месте, чувствуя себя очень неловко, действуя так, будто говорил: «Пока вы об этом знаете, я буду в порядке, госпожа». Это привело к тому, что Ли Хуаюня сразу же разболелась голова. Теперь, когда он знал о случившемся, Ли Хуаюань, естественно, не стал бы заставлять Хань Ли соглашаться на парную культивацию. Даже у него самого были намерения отказаться от этого. Однако боевой предок Хунфу была не тем человеком, которого можно было просто так оклеветать. Кроме того, причина для отказа была слишком неприемлема, чтобы говорить об этом откровенно. Как он мог не чувствовать себя невероятно раздосадованным, обойдя комнату несколько раз, Ли Хуаюань так и не смог ничего придумать. Внезапно он обнаружил, что Хань Ли все еще стоит в стороне, с нетерпением ожидая ответа своего мастера. В результате чего он почувствовал себя еще более удрученным в своем сердце и печально сказал: «Ты можешь вернуться. Когда мы с женой обсудим этот вопрос, мы сообщим тебе об этом, хорошо?» Тревожно стоя в стороне, Хань Ли также беспокоился о том, насколько сильно его мастера волнует репутация его будущей спутницы для парной культивации. Но теперь, услышав указания Ли Хуаюня, он расслабился, зная, что, скорее всего, он не станет его заставлять. Таким образом, он очень счастливо согласился и выскользнул наружу. Затем Хань Ли поспешно улетел из пещеры под бдительным взглядом Сун Мэн и Усюан, которые стояли у входа в главный зал. Спустя 3 дня Хань Ли, наконец, получил голосовое сообщение от Ли Хуаюня. В конце концов, услышав результаты переговоров между его мастером и боевым предком Хунфу, Хань Ли взглянул в небо и тяжело вздохнул. Через полмесяца перед водопадом Зеленой пещеры стояли Ли Хуаюань и его жена, а также бессмертная женщина Хунфу отправляли в путешествие 2 человек. Эти 2 человека собирались в долгое путешествие, на их лицах были мрачные выражения, они могли только покорно кивать головой. Они совершенно не испытывали никакого волнения, которое обычно присуще людям, собирающимся в долгое путешествие. Это 2 были мужчиной и женщиной, Хань Ли и ученица женщины бессмертного Хунфу, Дун Сюанер. Хань Ли, в этой поездке вы 2 должны быть осторожны и помогать друг другу. Я слышал, что в последнее время в мире культивации совсем неспокойно, культиваторы часто исчезают. Сначала это были обычные ученики стадии концентрации ЦИ, но в последнее время стали пропадать даже культиваторы стадии заложения фундамента. Хотя Ли Хуаюань уже говорил об этом Хань Ли, до того, как они ушли, Хань Ли все еще был тронут его словами. Однако то, что сказала Хунфу своей ученице, сбило Хань Ли с толку. Во время этого путешествия ты должна прислушиваться к словам Хань Ли и вести себя подобающе. Если что-то случится на этот раз, не вини меня в том, что я откажусь от тебя, как от своей ученицы. Услышав это, лицо Дун стало смертельно бледным, но она только несколько раз кивнула в ответ. Хань Ли и Дун Сюанер взлетели в воздух на своих магических инструментах, а затем полетели на юг, исчезая вдоль горизонта. Когда Ли Хуаюань наблюдал, как светлые точки этих 2 людей медленно исчезали, он внезапно, с некоторой тревогой сказал бессмертной женщине Хунфу: «Действительно ли боевой предок верит, что эти 2 смогут достойно представить нас в ассамблее захвата сокровищ клана Яня? Вы наверняка знаете, что эти 2 только что вошли в стадию заложения фундамента. У них нет ни единого шанса. Неужели вы боитесь, что отправка некомпетентных учеников повредит вашей репутации, или вы сожалеете о таинственном сокровище башни Нянь, которое клан Янь выбрал на этот раз?» Бессмертная женщина Хунфу упрекнула, искоса взглянув на Ли Хуаюня. Это заставило его горько рассмеяться. Разумеется, у моего мужа нет таких сомнений. Но я удивлена, почему боевой предок Хунфу не отправила своих сильнейших учеников. Хань Ли и молодая леди Дун, по сравнению с настоящими экспертами стадии заложения фундамента, определенно не выдержат даже одного удара. Боевой предок хочет использовать эту возможность, чтобы объединить их. Жена Ли Хуаюня мягко объяснила то, что имел в виду ее муж. «Младший боевой брат Ли, у вас действительно достойная жена. Но у меня нет таких намерений. Конечно, было бы лучше, если бы она могла развивать отношения с вашим учеником в этом путешествии. Однако это не было моим первоначальным намерением. Моей основной целью по-прежнему является создать испытания для Сюанер во время этой поездки в клан Янь, чтобы уничтожить ее высокомерие. Я слышала, что у клана Яня есть молодая ученица с небесными духовными корнями, которая также будет присутствовать на этой ассамблее захвата сокровищ. Таким образом, Сюанер сможет понять разницу между ней и истинными гениями, вместо того, чтобы слепо верить, что она уникальная женщина среди культиваторов основания фонда и не знает, как обстоят дела на самом деле. Поскольку она была единственным потомком моего покойного старшего брата, я слишком баловала ее. Она действительно осмеливалась делать такие неприличные вещи, создавать такие скандалы, путаться с несколькими мужчинами одновременно. Она полностью уничтожила свою чистую репутацию женщины.
Если бы я не проверяла ее тело много раз, чтобы убедиться, что она сохранила девственность, я бы сама лично уничтожила ее одной ладонью, чтобы другие не подумали, что наш клан Дун продил такую нечестивую женщину. Женщина в красном проговорила это холодно, казалось, ее слова содержали скрытый смысл. В результате чего Ли Хуаюань и его жена переглянулись между собой, поняв смысл в ее словах. На их лицах тут же появилось неловкое выражение. Однажды Ли Хуаюань и его жена собрались с духом, чтобы заикнуться об этих слухах, расторгая соглашение с боевым предком Хунфу. В конце концов, она на самом деле согласилась с ними. Из-за этого они были чрезвычайно рады. Тем не менее, Хунфу все еще предложила одно условие, которое состояло в том, чтобы Хань Ли сопровождал Дун Сюанер во время путешествия для участия в предстоящей ассамблее захвата сокровищ, организованной кланом Янь. Клан номер 1 в государстве Юэ, клан Янь, пригласил учеников-экспертов в стадии формирования ядра из нескольких соседних государств, чтобы собраться вместе в их ассамблее захвата сокровищ, которая должна была улучшить отношения между всеми культиваторами стадии формирования ядра и принести пользу в будущем расширении клана Янь. На этот раз в качестве первого приза они выставили легендарный талисман сокровища башни Ньян. Помимо него, конечно, было также значительное количество других уникальных сокровищ, магических инструментов и духовных растений. Таким образом, многие культиваторы стадии формирования ядра, получившие приглашение, послали туда своих сильных учеников для участия в этом великом собрании. В конце концов, этот талисман сокровища башни Ньян был очень желанной вещью для культиваторов стадии формирования ядра. Разумеется, из-за слишком больших расстояний, вероятность того, что культиваторы стадии формирования ядра не из государства Юэ пошлют своих учеников, не была слишком высокой. Напротив, большинство участников были культиваторами государства Юэ. Когда Ли Хуаюань услышал условия бессмертной женщины, он сначала решил, что позволить Хань Ли участвовать с его слабой базой культивации в этом большом собрании поистине было пустой тратой времени, однако, обдумав это еще раз, он понял, что два его самых сильных ученика заняты своими делами и не успеют на собрание в этом году. Если бы он послал других учеников, у них определенно не было бы шанса занять первое место. Даже если бы они заняли другие места и получили несколько магических инструментов или тому подобное, он смотрел бы на них с презрением. Таким образом, он согласился. Ли Хуаюань и его жена решили, что вопрос исчерпан, и хотели попрощаться и уйти, но бессмертная женщина вдруг захотела, чтобы его жена задержалась на какое-то время. Она сказала, что им нужно поговорить наедине и обсудить несколько вопросов. Сказав это, она могла только последовать за ней, оставляя Ли Хуаюань в полном смятении. В конце концов, через полдня молодая жена мастера вернулась из пещеры Хунфу и рассказала Ли Хуаюню то, что его ошеломило.